исчезли и уничтожились. Но наступит день, и они снова пробудятся от сна смерти, и воскреснут и явятся живыми, с телом и душой, от Адама до последнего умершего человека. Но наиболее ясный образ будущего воскресения представляет ежегодное оживление природы весной. Наступила зима, и вся природа как бы омертвела. Деревья стоят без листьев и соков, травы и цветы помертвели. Ни одна птица не поет уже в лесу, мухи и другие насекомые лежат оцепенелые в своих убежищах, другие же осенью превратились в куколки, как бы умерли в гробе. Но вот настает весна, приходит новая жизнь в эту омертвелую природу, и все, что казалось мертвым и погибшим, снова встает из этого гроба. Трава, злаки и все произрастания снова вырастают из земли, являются цветы в красоте своей. Деревья получают снова сок, листья и цветы. Муравьи, пчелы, мухи и другие насекомые снова пробуждаются от своей зимней спячки. Исполнившийся света, небо же и земля и преисподняя, да празднует любовь вся тварь восстание Христова, в нем же утверждается. Вчера с погребом из мертвы, вчера с погребовся тебе, Христе, со восстаю днесь воскрешу тебе, с раздвинахся тебе вчера, самец прославит спасибо царствие твое. Предвалише утро я же Марии, не обречь камень от мали над гробом, слышав от ангела во свете пресно существующего, смертными, что ищете яко человека, видите гробные пелены, тецы и миру проповедите, яко воста Господь умертвивый смерть. И тому дает, и этому дарует, и дела приемлет, и намерения целует. Дело почитает, и доброе расположение хвалит. Итак, все войдите в радость Господа нашего. Первые и вторые получите награду. Богатые и бедные, друг с другом ликуйте. Воздержные и ленивые, почтите день. Постившиеся и не постившиеся, возвеселитесь днесь. Трапеза наполнена, насладитесь все. Телец упитанный, никто не уходи голодным. Все насладитесь пиром веры. Все воспримите от богатства благости. Никто не жалуйся на бедность, ибо настало общее царство. Никто не плачь о грехах, ибо из гроба всем воссияло прощение. Никто не страшись смерти, ибо смерть Спасителя освободила нас. Укротил смерть, объятый смертью. Пленил ад, сошедший в ад. Огорчил того, который коснулся его плоти. Предузнав все, Исаия воскликнул: ад огорчился, встретив тебя во преисподних своих. Огорчился он, ибо упразднен. Огорчился, ибо умершлен. Огорчился, ибо сокрушен. Огорчился, ибо связан. Взял плоть, а приразился к Богу. Взял землю, а встретился с небом, взял то, что видел, а впал в то, чего не видел. Смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Воскрес Христос, и пали демоны! Воскрес Христос, и радуются ангелы! Воскрес Христос, и жизнь водворяется! Воскрес Христос, и мертвого ни одного в гробе! Ибо Христос, воскресший из мертвых, начаток умерших есть! Ему слава и держава во веки веков. Аминь. Христос воскресе! Воистину воскресе! Радость наша велика.
молился один. Жизнь Иисусу посвяти, и навеки будем с ним. Жить вовеки будем с ним. Аллилуйя, аминь. Жизнь Иисусу посвяти, и навеки будем с ним. Жить вовеки будем с ним. Аллилуйя, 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 аминь. Христос воскрес, звенит синичка, о том же шепчет ветерок. Христос воскрес, жужжит водичка и возвещает мотылек. Сегодня чист, прозрачен воздух, тепло и след, и свет идут с небес. Христос воскрес, воскрес. Христос воистину воскрес, ликует каждая овечка. Христос весь мир от смерти спас. Я слышу, как мое сердечко меня приветствует сейчас. Оно умеет петь, как люди. Тук-тук, тук-тук. Христос воскрес. Сегодня все твердят о чуде, о том, что мрак навек исчез. Христос воскрес. Воистину воскрес. Христос воскрес, мы слышим повсюду. Христос воскрес, вечно живые слова. Воскресение Христа никогда не забуду. Везде раздается людская молва. Говорили о многом всегда и везде, но не было речи о том. Поговорим мы сегодня, друзья, о Христе. Воскрес Христос, а потом? На этот вопрос отвечу я вам солнечным светлым лучом. Вознесся Христос, при этом всегда остается душевным врачом. Радуйтесь же, люди, что Христос воскрес. Отправимся мы вместе в Царствие Небес. Аминь. Истью Творца созданы небеса, небо и земля созданы Его рукой. Я благодарю Тебя, мой Господь, мой Господь, и славлю Я Тебя. Краски Твои созданы из любви, и душа моя лишь живет Тобой. Аллилуйя! Я благодарю Тебя, мой Господь, мой Господь, и славлю Я Тебя. Аллилуйя! Краски Твои созданы из любви, и душа моя лишь живет Тобой. Пострадал. Аллилуйя, аллилуйя, лишь Ему принадлежу я. Свет небесного огня горит в сердце у меня. Аллилуйя, аллилуйя, лишь Ему принадлежу я. Среди всех богатств земли вечный клад Он для души. Аллилуйя, аллилуйя, гимн хвалы Христу пою я. В нем есть радость и покой, гимн нетленный и святой. Аллилуйя, аллилуйя, мир и радость на земле. Возвещайте весть благую, весть о Господе Христе. Свети, Иисус воскрес, славьте Бога, дети Господа небес. Нет Христа в гробнице, сорвана печать, и щебечут птицы, как же нам молчать? Победитель смерти радость нам принес. Славьте Бога, дети, жив Иисус Христос. Все Он видит, все Он знает, все на свете понимает.
Он Спаситель мой и твой. Отсюда он живой. Аллилуйя. Слава мой Иисус тебе за любовь большую. За меня ты на кресте кровь пролил святую. За меня ты умирал, мой Иисус любимый. Для меня потом восстал царь мой из могилы. Верьте в Бога, верьте, дети. Он есть милость на планете. Он есть мир и наш покров. И защитник от врагов. Талант. Верьте в Бога, Бога сил. Он нам сына подарил. Через Спасителя Христа оживет ваша душа. Аллилуйя. Христос воскрес, поет нам небо. Христос воскрес, его победа. Христос воскрес, щебечут птицы. Христос воскрес, светлеют лица. И наши в хоре голоса с восторгом вторят небесам. Христос воскрес, где смерть и жало. Христос воскрес, смерть убежала. Христос воскрес, спасенным жить и вечно Господа любить. Христос воскрес, какое счастье! Христос воскрес, чудесный праздник! Христос воскрес, все христиане ликуют, радуются с нами. И наши детские сердца готовы прославлять Христа. Иногда пушистые, нежные ромашки, лепесточки острые родились пестрым. Нежные ромашки в белые рубашки, василечки милые в рубашонки синие. А прекрасные гвоздички так разные, как землянички. Маки ярко-красные, очень уж прекрасные. Колокольчики звенят, сердце наше веселят. Кто создать все это мог? Только наш великий Бог.